Майстриня Юлія Кулова сьогодні завітала до нас і не просто, а з дуже корисним майстер класом. Юлія, добрий день! Здравствуйте! Ви сьогодні гарна і чудова у віночку. Так? Да. И самое его мы будем сегодня работать. Именно, сегодня он в действии. <свят> вот такой чудесный веночек мы будем делать. И что нам для этого понадобится, сейчас я вам скажу. У нас текстильный веночек, то есть с тканью. Мы заготовили ткань, ее можно использовать разнообразно. Можно атласную в нашем случае, можно комбинировать, шифон и любые другие, которые понравятся или подойдут вашему наряду. Также нам понадобятся тычинки, они бывают разнообразные, вот такие. А вот И понадобятся разнообразные, также э, украшения цветочные, ну, вот такого вот плана. Они называются там сахарные, а вот. И мы будем делать разнообразные цветочки. Что нам для этого понадобится? Но в загале веночка виночка нас зараз у боди, у тренде и выглядят просто чудово. Да, ну достаточно такой яркий красивый акцент. Значит, прежде чем приступить к работе, мы также покупаем либо же ободочек, а вот у нас ну, в такой, либо же мы можем сделать веночек именно. Вот. Для того, чтобы начать делать цветочки, мы ну, для начала должны продумать, там, нарисовать. Вот я уже придумала, и мы делаем. Значит, чтобы сделать нам цветочки, нам нужно сделать лепесточки. Они вот могут быть разнообразного размера, разнообразного цвета, и они могут быть также скомбинированы с любой тканью. Я вырежу один, чтобы показать зрителям. Можно сделать его по шаблону, можно аккуратненько. Можно ну, просто, просто вырезать. Можно просто аккуратненько вырезать. Можно вырезать круг, можно вырезать какими-то волнами, в зависимости от того, какой вид цветка или, возможно, какая просто идея у рукодельницы. Вот мы вырезали. Ткань насыпается. Что мы будем насыпать? Да, ткань Для этого мы предусмотрели такую вот свечку романтик романтики наш да. мастер-класс привнесем можно это делать конечно с помощью зажигалки но удобнее чтобы пол газ. да и пальцы не уставали все-таки на свечке но когда обжигать ткань нужно внимательно это делать потому что если передержать на огне то она может подгореть для того чтобы, например, завернуть лепесточки, ее нужно слегка поднести над огнем. И вот она вот так вот сворачивается. Но если передержать ткань, то вот я сейчас покажу для примера. Она чернее. Да? Чернеет. Да. Ну, то есть, понятное дело, что это не годится, это нужно обрезать и заново тогда уже... Это делать. Даринчка. Чи кожную тканину можно ось так над свечкой тримати? Чи... Фактически, да. Потому что ну, фактически в любой, конечно, есть примесь синтетики. Она очень сильно воспламеняется, но если не передержать, то пожара не будет. Ну, Дариночка можете так, так, попробовать. Так, и эти так. наши пелюстки выглядят как справжние, так? Да, такие можно пелюстки, конечно, можно еще их подкрасить, то есть придать им более натуральный вид. Я пока беру нашу иголочку. У меня вышло, еще выказала, трошечки полюсток стал <laughs> Ну, ничего страшного. Будем ну, гримовать ее. Да. Берем иголочку. И, значит, для того, чтобы приготовить один из наших цветочков. Нам понадобится много-много лепесточков. Вот мы заготовили заранее много лепесточков. Что мы делаем? Сначала мы сделаем вот такой вот цветочек. Мы берем наши лепесточки, несколько штук, и складываем их рядышком друг с дружкой. Вот так. 4-5 штучек. Вот так вот складываем. Сложили. Вот тут вот завернули пальчиками и просто прошили, закрепили. Так, какие пелюстки? Можно потрібно? брать любые. Их угу. ще потрібно трошечки опалить, так? Да, розовые нужно опалить, а оранжевые уже готовы а их можно сделать. Пока вот вот я подготовила вам пелюстки. Вот так мы сшиваем и делаем узелочек, чтобы у нас цветочек не распустился. В зависимости от того, какой объем вы хотите добиться, такое же количество у нас лепесточков. Для того, чтобы красивый был цветочек, вот как здесь, с серединочкой, да, вот с тычинками, мы берем специальные тычинки, которые заранее купили. И сразу же их пришиваем, да, да? их сворачиваем напополам и делаем вот такую вот петельку, чтобы сюда можно было просунуть нашу ниточку, закрепить. Так, у меня два... Пелюстки уже готовы. Получилось. Вот мы ставим тычинку вовнутрь лепесточка. Пальчиками придерживаем и находим эту дырочку, которую мы сделали. И, и, и какие цветы у нас выходят? У нас цветы получаются... Вот эти вот цветы получаются без определенного названия. Мы будем также... Ну, можно сделать абсолютно любые. Розы можно сделать разные они такие у нас яркие ну, на самом деле конечно такой цвет ярко-оранжевый в основном полевые такие бывают цветы поэтому вот такой вот у нас получается маленький цветочек мы закрепили ниточку и ее обрезаем дальше мы при помощи клея пистолет приклеиваем ее. Мы приклеиваем да. Вот, я уже начала делать для того, чтобы процесс пошел быстрее. Мы наносим клей на нашу основу и приклеиваем цветочек. Можно пользоваться не клеем, можно, к примеру, вот у нас так получается. Можно, к примеру, пользоваться лентами, либо просто атласными, либо специальными для флористики лентами, переплинтами они называются. И приклеивать и таких их такие. Да, их просто заматывать. Ну, для этого, конечно, нужно оставлять место, чтобы было за что заматывать. Так, ну, процесс пошел. Дальше я вам покажу, как можно сделать розочку. Uh -huh. Розочка с полюстом, да? Да, чтобы сделать розочку, нам понадобится какая-то мягкая смола. Трошечка рожевой, да? же уже есть. Да, можно сделать, э, скомбинировать. Мы делаем шарик, кладем его. В наш лепесточек только на ту сторону которая не играет цветом на глянцевом это, на, на это будет бутончик да мы его вот так вот свернули хорошенечко зажали и ниточкой закрепили дальше мы будем по по принципу лепки наносить поочередно лепесточки и таким чином мы сшием троянд. Да, и таким образом у нас получится красивый цветочек. Можно использовать, в принципе, любой цвет нитки, потому что при изготовлении подобного рода цветов цвет нитки не виден. Дальше мы берем лепесточек и заворачиваем. Это наступный шар. Да, Нитка. и заворачиваем у нас следующий. Прошили, закрепили. Можно делать э, тут по нарастанию, то есть больше и больше лепесточек, чтобы был более объемный цветочек. Дальше можно заворачивать каким-то вот образом э, наш бутончик, чтобы получились более натуральные лепестки. Это еще у нас трошечки виднеется била серединка. А мы сейчас ее спрячем. Мы вот так вот пальчиком наклоним ткань. Просунем иголочку и ее там еще не Не будет видно. Вот так. При, при, ну, с учетом того, что будут еще лепестки, красная нитка спрячется и ничего видно в принципе не будет. Если же, допустим, не получается, то можно просто будет, когда закончите цветочек, ее просто туда затолкать. При помощи ручки или кого-то такого вот инструмента. Сколько таких палесткив потребно для троянды в среднем? Ну в среднем где-то штук 5 если будет не сильно пышная розочка. Ну можно делать бутончики. Вот, Дариночка, покажите вот пример бутончика. Uh -huh. Так, это у нас э, такой початок троянточкой, так? Да, его можно закончить, то есть сделать более пышным, можно оставить таким и будет. Костяка у нас малесенька трояндочка. Маленькая розочка. Так. Вот у нас подходит уже окончание наша розочка. Угу. Перша троянда у нас готова. В принципе, почти, да. Вот еще один лепесточек. коли ми їх прикріпимо на обруч, то вони будуть виглядати натуральними і не буде видно ось ті маленькі огріхи, які в нас були при шитті. Так, да, абсолютно не видно. От тут, коли ми пришиваємо в кінці лепісточки, то там, звісно, треба старатися акуратно, але, в принципі, їх абсолютно не видно. Якщо ж ви бачите, що, вот, наприклад, ну, десь є ниточки висять, то, звісно, їх можна прижечь И все исправится. Теперь приклеиваем. Мы приклеиваем, да. что до того, что виточка у нас повернута на бик, да мы будем клеить. Ничего страшного, потому что мы ее, поднимем. Мы ее да, немножко либо поднимем, либо вот как-то сформируем так, чтобы приклеилась хорошо. Дальше мы можем украсить, взять наши подручные материалы, которые мы заготовили вот такие вот сахарные и попробовать приложить вот зеленый сюда может пойти или например вот розовый да? наверное сюда розовый больше пойдет чтобы перекликалось предыдущим также берем его заворачиваем для того чтобы не обматывать полностью по обручу. ну чтобы не было потом вот такого вот но обруч мы его обмотаем обережный аккуратненько вот так вот сделаем вот такой вот завиток также нанесем клей на обруч. И приклеиваем сверху. Да, и приклеиваем сверху. Потом, допустим, этот момент закрученным мы можем закрыть другим цветочком. Вот, например, вот сюда в эту часть. Не приклеилась еще. А в эту часть мы можем поместить, например, вот сейчас делаем да, малину. на да. так, Ну, я пока дороблю пелюстки, так, Юля? А вы доробите, да. будете делать рожевую так, теперь мы наш бутончик мы заготовили, я показала, как мы делаем бутончик, теперь дальше мы его оформляем. Точно так же берем, заворачиваем, чем более закрученные будут у вас лепесточки загнутые, тем более натуральный вид будет у розочки, более такие закрученные лепестки. Якщо дуже сильно піднести до свічки, то взагалі цей пелюсток зразу ж загинається да. і виглядає вже натуралістично. Да. І почти ніякої роботи не залишається. Їх можна кріпити ліпісточки як стороною, та, которая блістить так, і в переміжку з матовою. Теж дуже красиво виходить. Угу. Тоді дрояночка буде ніби переливатися. Да. Ми закрепляем ниточку і можемо таку небольшую розочку теж прикреплять на наш бадок. Вона буде маленькою. так? буде маленькою, так. Она, так? да. вот она така вот у нас. І ми її зараз сюди аккуратненько прикрепим. І тоді в нас не буде видно те, як такі металеві частини. И скрываем наши такие порешности. Только надо выждать, чтобы обязательно хорошенько схватился клей. Я отложу, чтобы он слегка подсохло. Так, а дальше что мы можем сделать? Вот и все-таки покажу. Вот у нас есть разные, есть розочки, да, вот есть такие вот из ленты сделанные цветы, мы сейчас их попробуем также сделать. Мы заготовили ленту, отрезали с нашей ткани, она может быть обычная лента, а может быть просто отрезанная от ткани полосочка. Также третий вид квитов, да. який мы можем поместить на обруч. Данечка, я возьму вашу иголку, чтобы так. не тратить время на новую. А мы обязательно на кончике у нас узелочек. Здесь не обязательно обжигать края, вот видите, они такие необожженные, можно не обязательно ровную, даже интереснее, когда будет неровная, потому что разного размера будут лепестки. Мы делаем узелочек, чтобы дальше наша ткань не распустилась. И просто гармошечкой набираем, так, набираем нашу да, ленточку. Расстояние здесь не так важно, оно может быть произвольное, потому что в принципе в зависимости от машины ну, вот у нас такого вот будет плана цветочек. В зависимости от длины ленты будет и объем этого цветочка, либо Мы больше, вот так встречи. либо так. меньше. Да. Мы сейчас ее так быстренько соберем и получится у нас цветочек очень хорошо, что ну, текстиль в зависимости, конечно, от ткани можно выбрать дорогую ткань, можно слегка подешевле, но работы получаются всегда очень красивые, яркие, под любой наряд можно подобрать. Вот мы сделали цветочек, мы посмотрели его, либо распустить можно, либо немножко наоборот сжать и закрепить. И квиточка Майже готова. Да, и цветочек у нас почти готов. Мы отрезаем ниточку и можно над свечечкой немножко вот эти вот края обпалить для того чтобы чтобы она не встречала на да, ну, чтобы дальше она тоже не посыпалась сюда в серединку можно вставить либо какой-то стразик либо какое-то украшение также мы наносим и приклеиваем, и приклеиваем. Так, ми можемо навіть з двох боків на обідку приклеювати квіти, і тоді він буде з одного боку да можна таке клеїти. Наприклад, з, з однієї сторони більше розових, а з іншої сторони більше оранжевих. І комбінувати з разним зіртом. Юлічка, на жаль, час вже у нас закінчується. Угу. Ми майже додекорували обідок. Дуже дякую за такий корисний майстер-клас, бо це наймодніший так елемент у гардеробі Собігі. зараз. Тому кожна дівчина може зробити собі ось такий гарний віночок. Нагадую, що у студії була майстриня Юлія Кулова. Юлічка, приходьте до нас іще з новими майстер-класами. Дякую усім глядачам, що ви були з нами. Експериментуйте та творіть прямо зараз для вас корисний сюжет. А ми прощаємося. До побачення.